тем и решили мы в супруги взять сестру и ныне королеву нашу, наследницу военных рубежей, со смешанными чувствами печали и радости, с улыбкой и в слезах. Вильям Шекспир, Гамлет. Румян побольше на лед ланит, лица не видно, сурьма и пудра. Народ глядит, и король следит. Не плачь, Гертруда, не смей, Гертруда. Король, да нет, не король, змея, шакал, насильник, брата-убийца. Сумеет кто-то еще, как и я, такой ценой своего добиться. Мы власть задешево не возьмем, и мы на троне не их с последних. А кто поспорит, когда при нем сестра, супруга и принц-наследник? Тут слово заговор, взгляд побег, над морем птицы дурные вести. Не езди, мальчик мой, Виттенберг, останься здесь, Виттенберг не езди. Увы, разорвана связь времен и вероломство the name of a woman. Пусть все забудут, как ты умен, пусть лучше думают, что безумен. Ментыц жив иначе, другой ценой, мой гордый, честный, упрямый, хрупкий, рожденный мною, взращенный мной. Ах, нет, жемчужина тает в кубке, потом устанут судить о ней. Коварство рока, судьбы и причуда. Постой, Гертруда, не пей, не пей! Да что ж я делаю? Пей, Гертруда, глоток, станет легко дышать. А выдох, он уже не нужен, не отлетай, а взлетай, душа, за государем своим и мужем. И сын с улыбкой глядит на нас. Этот шрам на руке откуда? И нежным шепотом